Сука! Ёбаный в рот, блядь. Долбанул. Fuck is HP Bastard? Вы чё, пацаны?
Жрал Маша, тоже собралась рожать. Молчать не хочу, обидеть мать. Не хочу учиться, не жениться, не страдать. Наливай, ебать, ямочку, хочет погулять. Сейчас мы будем гулять. Ты что сейчас все это сделал? Блядь. Делаешь? Косяк. Второй муж, пожалуйста, манипулирует. Я думаю, что ее самооценка, вот какая-то такая женская идентичность, она очень неустойчива. И поэтому вот она как бы количеством мужей себя убеждает в том, что она достойна любви. Диапазон гей. Куда ты летишь-то? Пиздец. Ебать, нахуй. Ёб твою мать, стой. Господи.